сама в шоке. Соседская девочка написала своей подружке то, что у нее дома какие-то монстры под названием Камерышка и Храпуня. Не знаю, правда это или нет. После этого она пропала. И это было последнее сообщение, которое она написала. После этого девочку никто не видел. Ну, если честно, я особо не верю. Как маленькая девочка могла пропасть от этого? Как говорится, такое бывает лишь в Америке. Я особо не верю. Но все равно это немножко странно. Я понимаю, что это, конечно, тупо звучит, но уже не первый ребенок об этом говорит и пропадает после этих сообщений. В общем, это очень странно. Пойдем просто спать. Что про Америку, кстати, сильно. Ну ладно, пойдем спать. Ты слышал это? Что за фигня? Арти, ты видела это? Ну, Белла, ну хватит. Показалось. Не стоит забыть об этом. Белла, хватит храпеть. Чего? Что? Я говорю, хватит храпеть. Я не храплю. В смысле, кто? Белла, я всю ночь слышу какой-то храп. Так это не я не храплю никогда. А кто? Я не знаю. Пойдем проверим. Я правда всю ночь слышала эти храпы и отрыжки. Отрыжки. Ну да, отрыжки. Вот. Точно такой же звук. Пойдем посмотрим.